Приветствую вас, бандитосы! Прошла посылка с аукциона Виолити. Ссылочка под видео а также закреплена в комментариях. Доставка 45 гривен. 140 грамм. Черкасы. Черкасы, приветствую вас! Так, сейчас мы откроем. И у нас тут в таком пакете от пупырышек вот такие аккумулятор. О, блин, калькулятор, вы Вот такие калькуляторы времен СССР. Купляю я на аукционе Виолити. Цена была его колысь. 23 рубли. Я скажу, это це подарочная цена. 23 рубля. Интересно, какие год. Какие рик. Рик. Года уже это не наше. 90-й. Эх. Бандитские года. Уже последний год. Криминал вовсю. Бандитосы с такими калькуляторами ходят. По базаре. Батарейки кусают. Вставляют и тебе 20 баксов. тебе 50 баксов. А чему дайте в рыло? Он гроши не сдал. На общак. И все, палатки нема, палатка горит. И, и там, хоп-хоп, менты пришли, набрали на калькуляторе цифры. Вот так. Молча. Понял. То и достал. А вот так. Тоже неплохо. Короче, ребята, у кого есть калькуляторы, заходите на аукцион Виолити, продавайте. Хорошие цены там дают иногда. Быстро, а иногда медленно. Я так скажу. Так что жду вас на аукционе. Ссылка под видео также закреплена в комментариях.